Решила, значит, пострадать фигней и снять метель. Буду по порядку идти. Давай начнем с Салана. Послушаем. Затянулось, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Ну ты-то ходишь. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Вопрос. Кто такой он? И второй вопрос. Почему собака орет? Сижу за скормленный в неволе орел молодой, мой верный товарищ. Вот так, ладно. Надо отсюда как-то выбираться. Свободу попугаям. Заперто. О, щель. Мне надо близко. Я так и знал, что тот Биг Мак был лишним. Так, ладно. Опа. Это что такое? А как его подобрать? Кликни. О, отмычка. Бинго. Так. О. О! Прогресс. Нужно выбираться отсюда. Да что ты? Я не знал. Что мы имеем? Мы имеем комнату. Заперта с другой стороны. Обидно. Чертеж кирки. Опа. 14 декабря 2013 года. Ямаха Ладина. Не, ну прилично. Так, ну, в принципе, можно поваляться. Что еще можно поделать? 4. 104. 6. 1. Что-то вообще ничего не понимаю. Так, что это за веревочка? Не поддается. Может, еще раз попробовать? О! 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 Что это такое? Пожарный шкаф закрыт на ключ и опломбирован. Цифра 1. Пожарный шкаф. 2. Ключ за стеклом. 3. Огнетушитель припал. Ну, блин. И пожарный стекло за ключом. Возьмите огнетушитель. Проверим щеку. Где огнетушитель? А, я хочу огнетушитель. Что это такое? А, это этот шкаф! Вот он. А это что такое? Вчера вечером на меня напали. Сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в этой железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход, в котором
в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх. Пока маньяк не вернулся, я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль. Север, запад, восток, юг. Интересно. Дверь с электронным замком. Где он? О, проводочек. Вот он. Как здесь вести север, запад, восток, юг? Наверное, стоп. Цифры. Эврика. Ну-ка. Нет электричества. А почему? Долбаные крысы провод перегрызли. Ясненько. А это что? А, это меня убивать. При желании я перекусил эти провода. Так, хорошо. Что здесь у нас еще есть? Может, здесь... О, молоточек. Пригодится. А может этого огреть? Психа? Я начал вариант. Я могу лампочку разбить? Почему? Что я могу сделать молотком? Нет. Что я могу сделать молотком? Да блин, я понял, что это обрыв провода. Что я могу сделать молотком, я спрашиваю. Почему я не могу Почему я не могу вылезти через окно? Так. О. Ключик. Черт. Что это за шум? Какой шум? Не было ничего. Так, ключ спасать надо. Веревка. Нужно поскорее вернуться в клетку. Как ее... Можно ее как-то назад вернуть? Зачем я это? Короче. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Я тоже на это надеюсь, что он не заметит, как я вылезал из клетки. Погоди-ка. Что не так? Все на месте. Что-то здесь не так. Да что не так? Все так. Эта веревка не могла упасть сама. Да могла! Ты видел сквозняки? Тут вон снег летает. Ясно. Так, ну мы уже на опыте. Я так понимаю, это последняя попытка. Потому что у меня ставили отмычку. Хорошо. У меня есть теперь ключ. И зачем мне дверь с электронным замком? Может, вы можете его поставить сюда? Обрыв провода. Там в записке говорили, что вот в этой ключом надо что открыть? Тут должен был... Вот. Что надо было вставлять ключ, и здесь типа этот, по идее, стоит огнетушитель. Ну, блин, это весело. А что мне сейчас-то делать? Никто ж мне не объяснил. Заперты с другой стороны. Что ключом-то сделать надо? Веревку я дергать еще раз не собираюсь. Я что-то явно делаю не так. Ну а что именно? Ящик с замком. Изолента. Пилка по металлу. Что-то мне кажется, я знаю, зачем мне изолента. Бинго! Теперь, по идее, если это напряжение... Джомана. Это очень круто. Но мне не нравится, что здесь есть замок. Через звонок.
Мне это вообще не нравится. Так, мне нужны все цифры. 1, 9, 4, 6. В какой последовательности? 1, 9, 4, 6. Давайте попробуем. 1. Давайте. 1, 9, 4, 6. 1, 9, 4, 6. Так, давайте еще думать. Короче, когда введу, вернусь. Со второй попытки. Ебой! Дверь открыть. Не, ну это прогресс, ребят. Так. Так. Что это? Я как болт, и мне нужна гайка. Так. Хорошо. Что не здесь еще есть? Обосранная ванна. Видимо, туалет. Что еще? Паутина. Не, у нас реально много всяких... О! Что это такое? Гвоздодер. Цепочка. А! Так, стоп. Или гвоздодер. Мне кажется, цепь можно этим перерезать. Пилка по металлу. Не работает. Алло. Цепочка. Пилка по металлу без цепочка. Что не так-то? Объясните. Разве пилка по металлу нельзя порезать цепочку? А чем? О! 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 Что это такое? Что это? Рукоятка. Бинго! Мне кажется, мы сейчас сможем тиски включить. Так, рукоятка. Ну, это надо, по идее, сюда, да? Опа-на. Погодите, а гаечный ключ это же это. Вот это. Так. И что теперь? Ну. Монтировка гвоздодером. Уа! Так. Кирпичная кладка. Ну, блин, не гвоздодером же ее долбить, правильно? Правильно. Нужно что-то помощнее. Там нет ничего? Нету. Так, гаечного ключа у нас уже благополучно нету. Так, а чем тогда? Нет, ну я, блин, ну по-любому надо цепочку распилить. Ну, может, гвоздодером цепочку. Я не понимаю, почему я не могу цепочку разрезать этой пилкой по металлу? Я не могу разрезать цепочку. Почему? Может, это как-то по-другому должно взаимодействовать? Может, я нажимаю не так, я не знаю, что я делаю не так-то. Почему я не могу пилкой по металлу разрезать долбаную цепочку? Я ее, по сути, вообще могу руками порвать. Кислота. Даже так. Это интересно. Так, ну для этого нужен гвоздодер. Внимание, вопрос. Для чего? Винты. Ну, по-любому надо вот это как-то вскрыть. Ну как?
Давайте ищем, что можно сделать гвоздодером. Явно какие-то гвозди вытащить. Ну какие? Здесь нету гвоздей. Что-то, блин, был шкаф, что-то смысл от него, если я не могу его... Блин. Зачем мне гвоздодер? Вопрос все еще открыт. Может, оком гвозди вытаскивать и выползти. Кстати, реально хорошая была бы идея. Что надо сделать гвоздодером? Коробочка что-нибудь есть? Нету. Что надо делать гвоздодером? Help me. Help me. Я не понимаю, почему я не могу пилкой по металлу разрезать цепочку. Давайте еще немножко по это понажимаем. Может проснется там какой-то... Да господи, ну в чем проблема? Ёп. За что? Ну ёбарас, это, ну блин. Так, значит, давайте. Я жду, во-первых, подсказок в комментариях, потому что я не хочу смотреть летсплей. Я хочу брать еще честно. Поэтому жду вашей помощи в комментариях. Поможете? Что делать? Пожалуйста. Помогите. Что надо сделать? Что здесь надо сделать? Ну, блин. Ладно, я думаю, на этой ноте будем заканчивать. Я жду вашей помощи в комментариях. Зачем нужен гвоздодер и пилка по металлу. Все. Всем удачи. Пока.